Всем привет. У меня сегодня такое хорошее настроение. Простите, что сегодня я рановато. У меня какой-то гнездо в голове, но ничего страшного. Вот. Мне как-то скучно стало. Я знаю, что сегодня я должна была выложить видео, но я его выложу чуть позже. Чуть другому. У нас будет рядовая игра. Когда, я не знаю, вот. Сегодня мне захотелось с вами цветных стикеров сделать. Вчера я делала про что-то, сегодня у нас будут цветные стикеры. Надеюсь, вам понравится. Вот. Что ж, поехали. Немножко раздражает звук. И какой цвет? Бежевый. Ой, простите, минуту. Я ничего не приготовила, никакие триггеры. Надо будет рандомные триггеры и так. У меня есть вот такого зеркала. Она вот чуть более бежевая. Дальше. И у нас цвет. Красный. Красный у меня есть вот такой милый чудик. Вот. Дальше. Я подумаю, что я просто люблю эту рулетку. Да, мне просто она очень сильно понравилась с ней играться. Ну, я не так часто буду с ней играть, но иногда будем ее видеть. Черный. Без слов. И тупо это просто баночка. Ничего такого, это просто сок баночки. Это просто обычная баночка, черная баночка. Опять черный. Это, как вам объяснить это? Горшочек, где растет рассада. Он черный. Дальше. Зеленый. Слоник. Это слоник. Капуста. Солнышко. Капуста. Это
Дальше. У меня прям такой цвет нет, но есть такой баночка. Вот такая вот штучка. У нее крышка более такого цвета. Давайте ваши пальчики. Давай, я твои подмышечки тебе протиру, так протиру. Давай садись, тоже протиру. Что, такие подмышки какие-то слишком большие? Я тебя не обижаю, я просто прикалываюсь. Будет, конечно. Давайте еще. Опять такой же цвет. Прям опять это использовать я не хочу. Но плед. Теплый. Плед. Плед. Третий раз попадается. Минуту. Тут есть вот такой вот оттенок, он ближе пропизотный. Это румяна. Кстати, если наберете примерно еще штук тоже 10 на этом видео, то продолжение тоже будет синий. А, и еще перед почти конец. Подписывайся на мой телеграм. Он находится в ссылочке в описании. Потом подписывайся на мой ютубчик. Не смотри просто так меня, моя крошечка, не надо мне просто так смотреть. Вот. Приходите ко мне на стримы. Я планирую скоро опять делать стрим. Большинство я все пишу в телеграме, когда у меня стримчики, там много чего интересного я пишу иногда. Там иногда вы выбираете, кого мне играть в персонажей и так далее. Также ты сможешь стать у меня в телеграмчике админом. Конечно, не просто так, но там иногда люди становятся админами. Вот. Дальше. А, кстати, хочу сообщить. Вот это не работает. Я пыталась подключиться, и она не работает. Так что у нас микрофончиков больше нет. Опять синий. Я хотела это в телеграме, только решила в этом видео сказать.
Вот такие вот штучки. Это для сна полезно, чтобы дышать ночью. Аккуратно звук. Неприятный. Шучу. А, ярко-розовый. О, мне эти подойдет. Ну, старые просто. Даже тут некоторые уже склеились. И еще 3, и мы закончим. Это наш небольшой тур. И большое вам человеческое спасибо. желтый. Раз на улице темно, мне кажется, из этого темнеет. Меня. О, может так получше будет. О, так более-менее. Простите, что под конец решил только включить лампу. Я просто не понимала, мне видно, не видно. Ну, по барабану. Так, пойдет. Какая прикольная музычка у нас играть. Не знаю, вас слышно, не слышно, но... Бирюзовый. Бирюзовый, бирюзовый, бирюзовый. Алло. Вот такая вот коробочка, она бирюзовая. Она кажется на видео голубым, но она бирюзовая. В принципе, думаю, может чуть побольше, чем 3 сделать. Чуточку. Но я все же думаю, еще 2 и все. Потому что мне надо еще будет еще одно видео снять для вас. И опять бирюзовый. Ну я же говорю, опять бирюзовый. Он между голубым и бирюзовым, поэтому это такой яичко. Нет, по-моему, это тебе нужно решить. И одно еще, и все. У нас что-то на розовое, а розовый на это везет сильно. Минуту. Бирюзовый. А, точно. Вот так рычка, она бирюзовая. Но на видео я покурила, она кажется голубой. Так она бирюзовая.
А на этом видео мы заканчиваем, мои любимые, мои солнышки. Насчет, получается, где-то в конце апреля я уеду на какой-то небольшой отпуск. Поэтому я постараюсь сейчас больше снимать видео для вас с контентов. И, пожалуйста, подписывайтесь на мой телеграмчик. Пожалуйста, люди. Просто многие не приходят на мой, там, например, многие не знают насчет, когда у меня будет стрим. Вот. А мне охота, чтобы все приходили на мой стримчик. Чтоб хочу с вами пообщаться, а то мне их мало было. Пожалуйста, приходите на мой стрим и узнавайте его через Телеграм. Потому что в Ютубе я писать ничего не буду. А еще спасибо за 80 подписчиков, солнышки. Мы скоро дойдем до 100 подписчиков. Вот. А еще я планирую скоро сделать небольшой конкурс. С помощью этого конкурса вы станете моим админом. Вот так. На это мы ждем вас в нашем уютном... Минуту, сейчас даже покажу. Минуту. В нашем уютном... Забылась как-то. Сейчас, минуту. Нашем уютном, современном. Вот. Тут я иногда поздравляю. Спрашиваю, кем я стану. Тут только могут знать только подписчики, которые подписаны на меня в Телеграме. Потому что как-то у меня будет. А вдруг YouTube заблокирует? Что я буду делать без вас? Я вас терять не хочу. Вот. Вот наши прекрасные админчики. Добрые люди. Если хочешь стать нашим тоже админом, то приходи ко мне в гости. Админы просто так не становятся. У нас есть некоторые правила. Вот. Сейчас я буду набирать потихонечку админов себе. Поэтому. Ты нам нужен. И не забывай подписываться на мой телеграмчик. Вот. Скоро мне появится Бусти. Сейчас с ним разберусь, как им пользоваться вообще. Вот. Поэтому мы ждем тебя в наших комфортной семье. Поэтому вы, кто смотрит сейчас именно, не забывай подписываться. А, и еще моим любимым. Я хочу с вами пообщаться через это, чтобы вы меня слышали иногда, когда я играю. Но это чудо решило сломаться. И оно не работает. Вот. Поэтому, если ты хочешь мне помочь, только когда ты хочешь сам, приходи на стримчик. А стрим мне будет на этой неделе. Я скажу, когда. Только в Телеграме. Что-то я долго это говорю. Одно и то же по факту. Вот. Поэтому пока-пока.